времени суток, друзья! И сегодня, по просьбе моих подписчиков, я расскажу про удивительную птицу под названием китоглав. Раньше я не знал про нее, но теперь я знаю и хочу рассказать сегодня. Китоглав или королевская цапля. Птица из отряда аистообразных. Очень крупная птица. Ее высота в среднем составляет 1 метр и 20 сантиметров. Размах крыльев впечатляет огромный. 2 метра и 30 сантиметров. А вес 4,7 килограмма. Обитает он в тропических болотистых местах Восточной Африки, где обитают рыбы-протоптеры, о которых я расскажу в следующих роликах. Именно эти рыбы-протоптеры являются ее главным кормом. Деревянный клюв, похожий на башмак, служит ей ловком для рыбы. Но когда птица принимается за другое действие, тогда деревянный клюв ей только мешает. В отличие от большинства других птиц, глаза китоглава расположены в передней части черепа. Они с двух сторон, что позволяет ему видеть все объем. Китоглав охотится днем или на рассвете. У него есть все, чтобы быть прекрасным охотником. Большой массивный клюв с наконечником на конце, которое служит ему прекрасным оружием. Смертоносное зрение, с которого он может увидеть протоптера в густых болотах, и его неиссякаемое терпение. Он может часами наблюдать, пока протоптер не появится. Но иногда жертве удается ускользнуть. Китоглав, смотришь на него и думаешь, что он собран из частей других животных. Клюв пеликана, голова орла, ноги фламинго, а тело павлина. Но кажется, мы смотрим на него, и мы думаем, с огромным клювом, с какими-то непонятными штученциями на ногах, с непонятным клювом, похожим на башмак. Но когда он смотрит на нас, ему, наверное, тоже кажется, что он смотрит на нас и думает: мы тонкие, бесклювые неудачники, без крыльев и без клюва. Он так и думает. И всем пока! Вы были на моем канале. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. И всем